Всем привет с фронта. Благодаря вашей всем, всем вашей дружной финансовой поддержке, как мы и планировали, приобрели прибор. Приехал он в вот такой вот сумочке. Вот, выглядит он вот так вот. Такой вроде маленький, себе невзрачненький. Но этот прибор очень для нас ценный и полезный. Нам с ним будет гораздо легче и проще бороться с дронами, ну в темное время суток, как я и говорил раньше. Вот есть много к нему там разных приспособлений, это одевать на голову, если без каски, ну и также чуть чуть позже к нам приедет каска, именно что он будет одеваться вот так вот и накрываться на глаз для удобства работы. Вот хочется сказать всем Огромное спасибо, помощь была дружна, быстро, вот очень приятно, как бы так бы даже и неожиданно. Отдельное спасибо нашим зарубежным друзьям, вот Кейт и Мел, они нам уже не первый раз так помогают, получаем от них ну, разную помощь и в медикаментах, также приходила там помощь разнообразных вкусняшек. Вот. Спасибо также Кристоп Зазолинс. Вот. Ну и также всем, всем, всем. Многих я не знаю. Там бывает, приходит. Видим мы по именам, фамилиям, кто присылал. Бывает, просто приходит помощь без имени, без фамилии. Вот. Также ж отдельное спасибо фермерам. Очень многие откликнулись, помогали. Вот. Отдельно спасибо моим коллегам пчеловодам. Созваниваемся, общаемся. Вот. Спасибо Балаклейской громаде. Гусарівский старостинский округ. Всем привет. В общем, хлопці, тримаемся. Все будет добре. Все будет Україна. Всім дякую.